каллиграфия — это космос. Ну, говорят, ну, арт-терапия — это вот ты берешь и пишешь картину. Вот ты пишешь картину маслом, кстати, больше 10 лет уже картину маслом писала, ты улетаешь в мыслях куда-то вообще за горизонт. А когда ты пишешь, вот, допустим, вот этот свиток, да, какой-нибудь, и только у тебя мысль куда-то ушла в другую сторону, все, ты тут же делаешь ошибку. Поэтому каллиграфия — это здесь и сейчас, и развивает мозг, и его как бы восстанавливает. Я, получается, каллиграф, и занимаюсь тем, что создаю вот эту вот всю красоту. Разные шрифты, разные направления, и европейские шрифты, и русские, и, собственно, даже восточная каллиграфия. Это тоже все мое. Интересно, что в детстве я хотела лечить собачек, кошечек бездомных, вот это все это дело. А получилось так, что сейчас занимаюсь каллиграфией, и каллиграфия — это как не только арт-терапия, да, но и она лечит действительно людей, то есть восстановление после инсульта. Когда ты в том числе занимаешься каллиграфией, то у тебя чувство такое, получается, что дышать ты ровнее становишься. Если ты там был в каком-то стрессе, то невозможно одновременно писать и о чем-то вот думать, что тебя угнетает. И люди, когда приходят и говорят: слушайте, это самая лучшая арт-терапия. Можно сказать, что семена были посеяны еще с детства, когда я рассматривала сказки с красивыми шрифтами. Такое ощущение, что мне всегда было это дело интересно. А меня называли раньше, ну, мои вот, значит, моя семья — писец волосной, представьте себе. Почему? Потому что я все эти даты записывала, то есть какое-то событие произошло, у меня были такие вот блокнотики, я все это дело постоянно писала. И вообще даже как бы не задумывалась. Потом художественная школа была, все. А с детства мне всегда было интересно, как вот в книжках, в сказках, вот в этих все вот надписи, шрифты. Вот. И когда этим всем делом начала увлекаться конкретно, где бы этому всему научиться, потому что как бы всегда проще как бы самому знать, да, как это дело пишется. Некого было научиться в нашем городе Барнауле, и я отправилась в Санкт-Петербург, там обучалась. Для каллиграфа, как и для музыканта, важно каждый день тренироваться, потому что когда ты знаешь много шрифтов разных, нужно поддерживать этот тонус, потому что, допустим, готика — это тоже самое готическое. Не писала давно, и потом вот ученица говорит: напишите что-нибудь вот именно вот этим шрифтом. И я поняла, что там же вот поворот вот этого пера, именно специальная вот эта вот особенность. Я бы не сказала, что он сложный вид письма, но там есть свои особенности. И я поняла, что давно не писала этим. Самое сложное, вот почему не советую самим обучаться каллиграфии, именно потому что очень важна постановка руки. И каждый шрифт, он, собственно, это наклон, это поворот. А если, допустим, взять устав, то здесь столько поворотов, что, ну, сам ты это точно не освоишь. В принципе, конечно, можно, но вот как вот аналогия тоже с велосипедом. То есть ты можешь велосипед изобретать, а кто-то уже на этом велосипеде будет кататься. И когда меня спрашивают, в каком возрасте лучше начинать учиться каллиграфии, я говорю: лучше с 3 лет. Да, потому что когда только ребенок, ему тяга к кисточке у него идет, вот, не упускайте момент, слегка подправляйте, как ребенок должен кисточку брать, и, собственно, там же идет сплошная экспрессия, вот, и эти работы, они полны, можно сказать, вот этого вот всего начального. Кстати, по поводу вот свитка, который вот здесь вот черный висит, это моя была выпускная работа по вязи поморской. Самое интересное, что я выбрала черный фон и белый цвет, чем писать. И писала я причем гусиным пером, и это было такое испытание на прочность, действительно, насколько ты в это дело погружен. Потому что когда мы видим вот эти все видео, когда каллиграф легко вот это все дело пишет, мы не видим за кадром, сколько вот работы, хлопот, сколько оттачивания всего, каждого движения. И это все, конечно, труд и усидчивость, и внимательность, но оно того стоит. Очень важно соотношение, вот такое содружество перо, бумага и, собственно, тушь. Потому что иногда бывает, что вот инструменты не важны. Инструменты на самом деле очень важны. То, что если у тебя там расплывается, да, тушь, то это, соответственно, дело в бумаге, может быть, да, то есть бумага с тушью не дружит. А иногда бывает, что новички берут, допустим, какое-нибудь перо навороченное, или даже вот наше советское, номер 41, оно просто протыкает бумагу, и ты не можешь понять, что это я такой криволапый или еще что-то. А на самом деле просто
перо тебе сейчас, оно, ну, не то ты взял. Возьми ту же самую звездочку, тебе будет проще. Люди творческие, наверное, поймут, что иногда бывает, что ничего не хочется писать, а потом начинается вот эта вот волна вдохновения, и ты пишешь, пишешь и пишешь. На самом деле человек должен обязательно выспаться, потому что если у тебя песок в глазах, и ты начал что-то писать, это вообще не вариант. И не пить ни кофе, ни чай, не есть шоколад. Вот такая трудная доля каллиграфа. Почему? Потому что это все вызывает тремор. Поэтому тут и есть, да, такие вот тонкости. Вот лучше там прогуляться, сделать небольшую такую разминочку, зарядочку. Никому не рекомендую сидеть очень долго за столом. Хотя иногда как бы есть такой соблазн. Тушь, бумага и, собственно, перья. Они должны дружить. Каллиграфами это до сих пор не учат нигде, то есть нет такой специальности каллиграф. Очень интересные разные направления каллиграфии, которые я не касалась. Вот даже вот вязь, да, к примеру, многие знают, что вот вязь, ну вязь и вязь. Вязь поморская, вязь московская, вязь контурная, вот. И для себя недавно открыла скорописную вязь, представьте себе, да. Обучают скорописной вязью, опять же, в Санкт-Петербурге, и надеюсь, что этот скилл будет тоже у меня в кармане. Мне нравится, вот как Петр Петрович, мой преподаватель, он говорит, что самая первая каллиграфия – это вот отпечатанные когти медведя в лесах Сибири. Вот она каллиграфия. Каллиграфия, она окружает нас везде, это природа наша. То есть ты потерял вдохновение, ты ушел, допустим, гулять в лес и увидел, как ритмично, допустим, растет трава, да, то есть, казалось бы, вот этот хаос, да, но сам этот хаос, он тоже живет по каким-то своим законам, и в природе очень многое можно увидеть и вдохновиться природой.